вспомним действительно самое начало этого нашего разговора значит я знаю так как я координирую выбор, обе стороны между собой захожу спокойно и на поле по поле общаюсь с ребятами на Евромайдане поэтому давайте все таки действительно как было сказано наберемся смелости скажем честно да мы будем стараться гарантировать за своих людей мы отвечаем, будем видеть чужих людей которые будут провоцировать какие то мы будем обращаться к сотрудникам милиции, пусть они разбираются в этих ситуациях. Все-таки память ветеранов, это как бы там ни было, это самое главное. Но еще хотел бы сделать один такой достаточно важный момент. Ребят, ситуация в нашем городе, любая, криминогенная, политическая, это ситуация, которую мы можем контролировать совместно. Уже не раз я говорил о том, что можно делать совместные патрули с милицией вместе. Два человека с Куликового поля, два человека с Майдана. Либо два человека с Куликова, два человека с правого сектора. Чтобы для того, чтобы наладить диалог и убрать все эти напряжения, которые есть. Потому что все люди, все одесситы и тому, ну, нету такой вражды, там, как сосед к соседу. Это все можно привести в нормальное русло, добиваться каких-то своих, действительно своих э, целей, э, идей, э, которые э, заключают в себе какие-то политические амбиции, легкие финансовые, разные есть. У каждого есть разные цели. Да, у нас есть определенные враги, у нас есть провокаторы, которые работают для дестабилизации ситуации в городе с обеих сторон. С, именно с обеих сторон, непосредственно даже вот... Последние несколько дней мы работали поэтому очень плотно и на Куликовом поле, и провоцировали правый сектор и самооборону. Поэтому убедительная просьба. 10 апреля давайте мы проведем мирно, на честном слове тех людей, тех мужчин и одной девушки, да, сидящих здесь. Приложим максимум усилий. Со стороны милиции начальник УВД гарантирует максимальное содействие э, и проведение э, безопасности массовых мероприятий. Э, Евгений, представляющий Автомайдан, тоже я знаю, что помогает в выставлении блокпостов, чтобы контролировать заезд, за, заезжие в город Одессу. Ребята с Куликового поля, ребята с самообороны, которые достаточно все, в принципе, ответственные люди. И как уже э, господин Лата предлагал э, это сделать, все-таки давайте... Проголосуем за то, чтобы 10, -е, конкретно 10, -е. а вот 11 мы встретимся и оговорим дальнейшую наша совместная деятельность и жизнь в этом городе. Это наш город. Вместе мы можем показать не только стране, мы можем показать всему миру, что мы сила. Если мы будем друг с другом ссориться и драться, мы этот город порвут на мелкие куски. Это не Нью-Йорк, Нью там где будет район на район. Это целый город. И мне абсолютно все равно, с кем. Нет, я захожу спокойно, здороваюсь на Куликово поле, захожу спокойно, здороваюсь на возле дюк. Я открыто хожу, и как мне там один сотрудник милиции говорит, куда ты побежал, нельзя, там, иди, знай. Я говорю, я, я спокоен, я в своем городе, я общаюсь со своими, действительно, со своими э, людьми, которые живут со мной в одном городе. Поэтому давайте проголосуем за 10 число, за безопасность, за максимум. Это не надо. Это у нас сейчас будет не праздник, у нас будет настоящая работа.